Здравствуйте, уважаемые зрители! С вами Алмаз. В этом ролике я расскажу вам, сделаю для вас интересный обзор подушки для сна с лучшим, комфортным, качественным, натуральным наполнителем, микросферами ArtRate размером 32 сантиметра на 32 сантиметра. Наполнение есть 1,2 и есть 2,3. Вот. Размер один и тот же. Эту подушку можно использовать в различных ситуациях, как подушку для беременных, комфортно поддерживать животик после родов, после кесарева, комфортно поддерживать в этот важный период восстановления для новорожденных, для предотвращения кривошеести или других каких-то проблем. Вот эти микросферы, внутри которые этой подушки, использовали и используют сейчас в перинатальных центрах для 7-месячных недоношенных новорожденных детей, чтобы они доносились быстро до нормального веса. Вот. Также у нее есть эффект памяти и ортопедический эффект. Вот для новорожденных она в этом плане очень полезна и абсолютно безопасна. Также эту подушку можно использовать для предотвращения морщин, храпа, астмы. Во время сна на дыхательные пути то, что положить, улучшается кровообращение, и вот это улучшается кровообращение, и астма, храп, она облегчается. Дыхательные пути становятся лучше дышать. Также ее можно использовать при рефлюксе, то же самое. Заброс уже будет меньше. При отеках улучшаться будет кровообращение, где отеки. При лимфостазах лимфоток будет улучшаться, устраняться лимфостаз. После ринопластики реабилитация будет хорошая, тоже быстрее будет реабилитироваться человек. А также эту подушку можно использовать для здоровых людей в целях профилактики. Я сам эту подушку уже использую 2 года в целях профилактики. И сейчас расскажу все преимущества. Микросферы в подушках, они быстро и эффективно будут вас восстанавливать, оздоравливать в домашних условиях благодаря своим способностям, такие как улучшать, восстанавливать кровообращение артериальных и венозных сосудах, а также восстанавливается капиллярная микроциркуляция для клеток и улучшается лимфоток. Для информации, 80% крови у человека течет по капиллярам, микрокапиллярная циркуляция происходит 80% крови, а 20% крови она течет всего лишь по артериям и венам. И вот это кровообращение, она восстанавливается. Если у вас какие-то вышесказанные состояния, заболевания, нарушения какие-то, это в свою очередь восстановление кровообращения, капиллярной микроциркуляции, лимфотока. Это в свою очередь приводит к тому, что
клетки получают больше кислорода, питательных веществ из клеток выносятся, удаляются продукты обмена метаболизма клеток, шлаки, токсины, кислоты через вену, через лимфу, через плод. Это в свою очередь приводит к тому, что устраняют боли, воспалительные процессы, мышечные напряжения, восстанавливается здоровье и функционирование клеток, профилактируется иммунитет, предотвращается, поддержка происходит иммунитета. Иммунитет начинает профилактировать, предотвращать различные заболевания. Улучшается общее самочувствие, увеличивается уровень энергии, устраняется стресс, усталость, напряжение, тревожность, улучшается настроение, повышается общее психоэмоциональное состояние. Увеличивается концентрация внимания. И сон с такой подушкой станет глубоким и качественным, комфортным, с цветными снами яркими. Уважаемые зрители, все эти вышесказанные преимущества я испробовал, испытал на себе уже 2-3 года. За 2 года мая я пользуюсь этими изделиями, микросферами, подушками, другими изделиями. А также, это, уважаемые зрители, технология микросфер – это отработанная технология еще с советских годов 20 века военно-промышленным комплексом Советского Союза. И сейчас эта технология тоже работает. Просто в те времена это было под грифом совершенно секретно. После того, как сейчас, плюс к этому сейчас у нас страны уже вышли на капиталистический экономический путь развития, и плюс к этому гриф секретности, он истек. Сейчас эти технологии стали на коммерческие рельсы, и они стали доступны людям тоже. И если у вас возникает вопрос, почему сейчас не использует медицина эти технологии, то я вам скажу, что медицина является частью экономической пути капитализма, развития, экономической пути капитализма, пути развития, который у нас есть в стране, который страна же держит такой экономический путь развития капитализма. Она является частью, медицина является частью этой экономической системы. И они просто видят угрозу для своих экономических интересов. Они в целях защиты своих экономических интересов, они не используют такие технологии. Но, конечно, знают, те, кто понимают, они знают эту технологию и сами используют. Но в масштабных целях они не используют. Поэтому я постараюсь сегодня вам объяснить эту технологию, донести, чтобы вы поняли, как это работает. И если посчитаете нужным для себя, приобретайте эту подушку через наш сайт. А теперь, уважаемые зрители, я расскажу вам о натуральном наполнителе, благодаря которым происходит эффект инфракрасной терапии, физиотерапии, ионной терапии, эффект массажа, а также свойства такие, как обезболивающие, противовоспалительные, антистрессовые, иммуномодулирующие, антивирусные, антиаллергенные, антибактериальные и антисептические свойства. Вот. Я постараюсь вам объяснить механизм, как все это происходит, чтобы вам стало понятно. Вот. А вы ставьте ваши лайки, подписки на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые ролики.
Итак, давайте начнем. Первое – это натуральный наполнитель микросферы. Микросферы эти сделаны из природных минералов, натуральных природных минералов. Силикатные полевые шпаты, содержащие натрий и бор, и кварц, использовались для производства микросфер. Эти силикатные кварцы, полевые шпаты, содержащие натрий, бор и кварц, они подверглись термической обработке в процессе производства микросфер. В результате получились натрий, буро, силикатные, стеклянные, полые внутри микрошарики, микросферы, не шарики, а микросферы полые внутри. Размером они 1000 раз мельче крахмала, муки, почти наноразмеры, но не нано, но почти. И вот эти микросферы стали обладать вышесказанными свойствами и эффектами. Вот. А теперь давайте по очереди, по порядку. Эффект инфракрасной терапии, физиотерапии, как он произошел. Пустоты внутри стеклянных микросфер обладают двумя свойствами. Первое – это аккумуляция, накопление тепла от тела человека, создавая этим самым эффект физиотерапии. Второе – пустоты внутри этих микросфер позволяют возвращать обратно источнику излучения тепло от тела человека, вот, создавая этим самым эффект инфракрасной терапии собственным теплом. Вот. Это, в свою очередь, увеличивает температуру в тканях, клетках, жидких средах в области использования микросфер на 1-2 градуса. Это, в свою очередь, приводит к активации механизма терморегуляции организма. Происходит расширение кровеносных сосудов, теплоотдача, потоотделение. Вот. Это, в свою очередь, приводит к улучшению кровообращения в артериальных венозных сосудах, а также улучшается капиллярная микроциркуляция для клеток и лимфоток. И это, в свою очередь, приводит к тому, что клетки начинают получать больше кислорода, больше питательных веществ, а также из клеток выносится углекислый газ, продукты распада, продукты обмена веществ клеток, метаболизма. И все это начинает выноситься, удаляться через вену, через лимфу, через пот, очищаясь на клеточном уровне. Соответственно, это приводит к тому, что если есть какие-то боли, воспалительные процессы, мышечные напряжения, отеки, рефлюксы, вот эти вот лимфостазы, все это будет постепенно устраняться. Происходит восстановление здоровья и функционирования клеток, поддерживается иммунитет. Иммунитет за счет хорошего кровообращения будет профилактировать, предотвращать различные заболевания. Вот.
улучшаться будет общее самочувствие, увеличиваться будет уровень энергии. Вот. Ощущение такое, что после, как будто после массажа или какой-то после лечебной физкультуры какое-то такое вот легкое ощущение будет приходить. Вот. Наступать будет. А что касается эффекта ионной терапии, эффект ионной терапии или терапия отрицательно заряженными ионами, она обусловлена тем, что в структуре матрицы в составе микросфер присутствуют ионы натрия, бора, кремния, кислорода. Эти ионы обладают двумя свойствами. Первое – это низкая электрическая отрицательность и малая энергия ионизации. Благодаря этому микросферы на своей поверхности приобретают стабильные отрицательно заряженные ионы. Вот эти отрицательно заряженные ионы, они начинают стимулировать эритроциты. Они, в свою очередь, стимулируют клетки за счет хорошего кровообращения. Как это происходит, механизм, давайте расскажу, чтобы вам стало понятно. Принцип притяжения и отталкивания зарядов. По закону физики, когда два разнополюсных заряда, плюс и минус, становятся близко друг к другу, они начинают притягиваться друг к другу, слипаются. И наоборот, когда два однополюсных заряда становятся близко друг к другу, они начинают отталкиваться друг от друга. И отдаляться. Например, если вы сомкнете два провода под напряжением, происходит короткое замыкание. Вы сомкнули плюс и минус. Или, например, если вы взяли два разнополюсных магнита, приложили их друг к другу, они притянулись, прилипли друг к другу. Или, например, взяли два однополюсных магнита, попробуйте их приложить друг к другу, они не будут притягиваться, наоборот, будут отталкиваться. И то же самое, если возьмем эту подушку с микросферами, например, подушка с микросферами, она в сухом виде, она как будто внутри нее вот вода налита. Внутри как будто вода. Она мягкая. Как будто облако какое-то маленькое. И вот если мы вот эту подушку с двух сторон будем сжимать, толкать друг на друга однополюсные частицы, вот эти однополюсные частицы, они будут отталкиваться друг от друга и уходить в стороны, и подушка будет сжиматься. Значит, это вот показывает, что частицы однополюсные внутри нее заряда минус. И наоборот, если вы будете использовать эту подушку, в целях лечебно-профилактических целях каких-то, и будете прикладывать к месту, допустим, у вас голова болит, мигрень там, или синусит какой-нибудь, или еще что-нибудь. Через некоторое время использования у вас голова станет легче, а подушка станет тверже. Подушка станет менее мягкой,
иногда даже как глина, как камень становится. Это показывает, что внутри подушки произошло слипание разнополюсных частиц. И необходимо такую подушку выветрить, высушить, удалить положительно заряженные пары, частицы из этой подушки. И тогда подушка снова станет мягкой. Ее можно будет снова использовать. Вот. Это вот яркий пример того, что эти подушки микросферы на своей поверхности обладают отрицательно заряженными эритроцитами, отрицательно заряженными ионами. Отсюда и следует эффект ионной терапии. Вот. Как вот эти вот микросферы стимулируют клетки. Давайте рассмотрим. В организме все жидкие среды, кровь, моча, околоплодные воды, внутриклеточная жидкость, эритроциты на своей поверхности, молоко матери, они все имеют отрицательный заряд минус. И вот если вы будете использовать эту подушку в этих областях, микросферы, они будут воздействовать своими отрицательно заряженными ионами на эритроциты, и происходить будет хорошее кровообращение. Эритроциты будут отталкиваться друг от друга активно в области использования микросферы, приводя к восстановлению кровообращения, к восстановлению капиллярной микроциркуляции и улучшению лимфотока. Это, в свою очередь, приводит к тому, что клетки будут больше получать кислорода, питательных веществ, а также клетки из клеток будут выноситься, удаляться углекислый газ, продукты обмена веществ, шлаки, токсины, кислоты. Через лимфу, через пот, через вену они будут покидать клетки, очищая на клеточном уровне. Вот. Соответственно, если есть какие-то боли, воспалительные процессы, мышечные напряжения, все это будет устраняться. Если будут, также будут, соответственно, будет восстанавливаться здоровье и функционирование клеток, восстанавливаться, поддержка иммунитета будет происходить, кровообращение будет предотвращать различные заболевания, устраняться будут стрессы, усталость, напряжение, тревожность, и нормализоваться будет, наоборот, настроение будет. Хорошее кровообращение, выработка эндорфинов будет, гормоны эндорфины будут вырабатываться при хорошем кровообращении, когда температура крови высокая. И это приводит к тому, что нормализоваться будет настроение, повышаться будет общее психоэмоциональное состояние. Вот. Отсюда антистрессовые свойства. Повышаться будет концентрация внимания. Сон становится будет такой подушкой глубоким, качественным, комфортным. С цветными снами. Вот. И если в это время организм
обнаружит вирус, происходит антивирусные свойства, происходят, включается иммунитет. Если увидит вирус, он включает иммунный ответ. Иммунитет будет вырабатывать интерфероны. Интерфероны, в свою очередь, будут блокировать размножение, репликацию вирусов. И также будут параллельно включаться Т-лимфоциты, макрофаги, которые тоже будут бороться, выводить все эти вирусы. Также вот, таким образом микросферы оказывают комплексные влияния, воздействия на организм, создавая эффекты инфракрасной терапии, физиотерапии, ионной терапии, эффекта массажа, эффекта лечебной физкультуры, а также создавая свойства обезболивающие, противовоспалительные, антистрессовые, иммуномодулирующие, антивирусные, антиаллергенные, антибактериальные, антисептические свойства. Что касается антиаллергенных, антисептических свойств, давайте рассмотрим антибактериальных свойств. Из-за того, что микросферы содержат натрий и бор, формируется неблагоприятная среда для размножения аллергенов, бактерий, грибков, пылевых клещей и других микроорганизмов, создавая для них защитный барьер на поверхности микросфер. И мне кажется, вот, в микросферах этих из-за присутствия натрия присутствует щелочной характер. Вот. Как вы знаете, щелочи, они в щелочах не развиваются микроорганизмы различные. Если, например, в обычной подушке пылевых клещей много, то в таких подушках этих аллергенов, пылевых клещей нету вообще. Для них это смерть. Для нас это жизнь, для них это смерть. Вот. Отсюда вот и антиаллергенные, антибактериальные, антисептические свойства. Также, что касается диоксида кремния, который добавляют сюда в подушку, добавляется 1,2% диоксида кремния добавляется, и добавляется 2,3% диоксида кремния. Ну, они 2,3 он чуть дороже, 1,2 чуть дешевле. Вот. В целях разрыхления, чтобы эти микросферы не слеживались, они добавляют диоксид кремния. Диоксид кремния используют в различных отраслях пищевой промышленности. Его используют как пищевую добавку Е551. В медицине его используют как сорбент при отравлениях различных, чтобы вывести из организма шлаки, токсины, кислоты, болезнетворные микробы, аллергены, вывести, чтобы использовать. А также в строительстве для производства керамики, стекла, вот, и в других областях ее используют. Вот диоксид кремния. Вот сюда его добавляют в целях разрыхления, чтобы микросферы не сплеживались. Вот. Ну и как сорбент он тоже срабатывает отсюда. Вот. Что касается... Так, что еще вот хотел сказать? Ну вот, в принципе, и все. Что касается эффекта памяти и ортопедического эффекта, который присутствует здесь. Как я сказал,
подушка из-за того, что внутри нее однополюсные микросферы с отрицательным зарядом, она внутри мягкая, в сухом виде. Вот эти микросферы, они отталкиваются друг от друга в сухом виде. Как будто облако какое-то мягкое, как будто вода внутри налита в подушку. Вот она мягкая. Вот. И вот, если вы ложитесь на эту подушку, голова, шея, позвоночник, она начинает давить, снижая тем самым точки контакта, и микросферы начинают подстраиваться под форму головы, шеи, позвоночника, и после подстраивания происходит эффект, ортопедический эффект. Форма головы, шеи, позвоночника, они поддерживаются микросферами, создавая эффект, ортопедический эффект. Вот. И вот эти положительно заряженные, в это время происходят положительно заряженные, отрицательно заряженные частицы, они начинают притягиваться друг к другу. И вот эта поддержка происходит этим самым, создавая эффект инфракрасной терапии, физиотерапии. Он, как вам сказать, я когда на нем сплю, внутри, посередине она проваливается по краям, микросфер, наоборот, будет больше. Она как лаваш, я ее лаваш называю. Посередине пусто, по краям много. Отсюда как бы и эффект, ортопедический эффект происходит. Вот. Если у вас эта подушка становится как глина, как камень, необходимо эту подушку высушить, выветрить, положительно заряженные частицы. У меня поначалу она была тоже как глина, как камень. Потом я ее начал высушивать. Сейчас я ее вообще не высушиваю, потому что не вижу в этом необходимости. Она мягкая, я ее каждый день использую, каждый день она мягкая, все равно. Ничего с ней не происходит, нормально она стала. Вот. Уважаемые зрители, если вы ищете такую подушку, и вам нужно при различных своих состояниях, которые вышесказаны, или для улучшения кровообращения, или для целей профилактики, то заказывайте эту подушку у нас. Прямо сейчас на сайте оставляйте заявку. Переходите по ссылке в описании под этим роликом. Пишите на WhatsApp и оставляйте заявку. Мы продаем эту подушку по ценам завода-изготовителя без никаких наценок. Если будете покупать, 10% скидку сделаем для вас. А также будет доставка по Казахстану, по всем странам мира. Доставка, она где-то занимает 35-40% от стоимости товара. Доставка Почты России вы сами тоже оплачиваете. Вот. Если вы будете покупать через нас, заранее вам будем благодарны за то, что вы помогаете нам зарабатывать таким образом на жизнь, а также вы помогаете нам развивать наш частный институт профилактики
Потому что сами тоже, наверное, понимаете, в наше время наша медицина, она очень хорошо работает, но необходимо еще, по моему субъективному моему мнению, необходимо еще эту медицину оптимизировать. Много еще чего надо еще делать, чтобы людям было легче, как бы говорится, чтобы люди жилось хорошо. Профилактику, больше продуктов, товаров для здоровья и профилактики необходимо внедрять. Вот. Поэтому, уважаемые зрители, будем вам благодарны, что помогаете развивать электронную интернет-коммерцию нашего частного института. На этом у меня все, уважаемые зрители. Ставьте лайки, подписки на канал, нажимайте на колокольчик и оставляйте заявку на нашем сайте. Всем пока, до новых встреч!